Our guest. Құрметті достар, құрметті қонақтар. Mr. Chairman, the President, NGH, Natural Gift Holding. The President of Natural Gift Holding. Уважаемый президент компании Natural Holding. Ladies and gentlemen. Дамы и господа. It gives me a great pleasure Я с большим удовольствием. to welcome all of you. Я очень рад видеть вас всех сегодня. And the grand opening ceremony На церемонии открытия of Natural Gift Company компании Nature. in this evening. Қайырлы кеш қонақтар, құрметті қонақтар, бүгінгі мерекемізге, бүгінгі ашылу церемониямызға, салтанатымызға қош келіпсіздер. First, I would like to say why we are in general the business in United Arab Emirates. Why United Arab Emirates? Вначале я хотела бы рассказать, почему мы находимся здесь, в Объединенных Арабских Эмиратах. Сегодняшний день для нас считается очень особенным, не просто только для нас, но и для всего, что произойдет в будущем, потому что это точка опоры, от которой мы в будущем будем всегда вспоминать и думать, что мы собрались как одна большая-большая семья в этой прекрасной стране, объединившей разные поколения. Today's day is very important for us. It's starting point for our future business and the starting of our project. We all come together today in this beautiful country. Эта страна, где дала мне большую веру идти всегда вперед и не сдаваться. Страна, где из песка вырастила огромную страну самых лучших технологий, где люди поверили в себя, где люди нашли себя и поняли. Все возможно. Самое главное – верьте. This country made me believe in myself. In this country, all of a sudden, great technologies. And this country taught me to believe in myself and not to give up. Move forward all the time. Где я увидела открытую, несмотря на этих разных людей, я видела точку мира, где соединяются люди, и сегодняшний день является фактическим подтверждением этого. Сейчас здесь, в этом зале, собрались люди с разных народов стран. Фактически мы стираем границы, которые разрывают отношения человечества. This country, people from different parts of the world come to this country, and here all the borders are being erased, and people just meet together here. Только лишь объединившись вместе, мы сможем изменить мир к лучшему. By uniting our efforts, we will be able to change the world for the best. И видя отношения людей, такой искренностью, благодаря своей вере в этой стране я получила, ощутила и нашла истинных друзей, которые поддержат в любой момент твоей жизни. И я поняла, что да, надежда умирает последней. И отсюда мы начнем строить новое, прекрасное будущее для наших с вами потомков. We are very sincere. The relationship with the people very sincere. That's the people who live here can give you support at a difficult moment. And I understand that from here we can start building the future for our ancestors.
And now, let me to introduce to you the Director of Representation of MGH company in Kazakhstan, Aydin Bibigenich Simbayev. He is native of Kazakhstan. He received 2 higher educations, economic and legal. And for today, he passed the way of training in companies and became the leader the marketolog psychologist. I didn't say it. Nowadays, he is the vice-president of our company. Как я понял, он говорил? Здравствуйте, дорогие гости! Сегодняшний день действительно для нас каждого это незабываемая дата. Тем более в конце этой презентации вы узнаете более интересные, как говорится, информации. И, конечно, я тоже хочу сегодня всех вас поздравить с этим днем. Гости из Казахстана. И, конечно, да. Окей. Ага. Еще раз я хочу поздравить. Не будьте просто, откройтесь и слушайте информацию сегодняшнюю. I would like to tell you, please be open and just listen to the information. И с сегодняшнего дня наша компания уже начинает свой путь. Starting from today's day, our company is starting its way. И, конечно, следующий год, это я уже не представляю, как оно будет проходить, это будет нечто. Так что, друзья, еще раз вам большое спасибо. Наша презентация продолжается. Thank you very much, Mr. Aydin. Just go to this number. The most beautiful, gorgeous, shining, and beautiful face. This one I said, and she brought her the custom of her tradition from her country to show to us, which is we don't see it in the meal. So have a look at it. Thank you for coming. And I would love to know that you put something very important point, the steel woman, which I call her the steel woman, Dr. Gulnara. With the most honest person, with an amazing person, which is really we are proud totally that we met him and he's with us and he's during this company, Mr. Aydin. Thank you for coming. A person who's deeply gone to the world of communication. Я хотела бы сначала поговорить о мире общения. And he's logically go how to communicate and how to go through this world. О логической задаче общения. Каким образом мы общаемся с помощью слов. I would have to introduce you to Dr. Bolate. Я хотела бы представить вам доктор Болате. I welcome you, Dr. Bolate, to come here to the stage. Добро пожаловать на сцену. Всем я хочу пожелать сегодняшнего прекрасного настроения. I would like to wish everyone a good mood.
зале сейчас Казахстан, в этом зале сейчас Россия. Но однажды, когда пройдет еще один год, вы будете удивлены. Этого зала будет мало. Лишь только потому, что именно казахстанцы и Россия сейчас начнут историю компании Natural Gift. И эта история – это вы. Вы первооткрыватели. Вы начало-начало. Вы апостолы нашей компании. In a year, I would like to welcome all the guests. In a year, it's not going to be, this room is not going to be enough to, for all the guests of the company. And I would like to celebrate the beginning of the company, Nature Gift Holding. Я очень рад, что наша история начнется в этой прекрасной, божественной стране Арабских Эмиратов. I'm very happy that our history is going to start in this beautiful, holy country, United Arab Emirates. Лишь только здесь начнется наша история, история искренности, любви, богобоязни, человеколюбия и отдать все свои сердца. Все, что мы можем отдать свою любовь всему миру, мы будем начинать именно с Арабских Эмиратов. Пройдут годы, будет и Казахстан, будет Италия, Англия, будет весь мир. Но самое главное, что это вы, дорогие казахстанцы, начали этот исторический путь компании Natural Gift. Start from United Arab Emirates, and then it's going to go through many countries. But the most important thing is people from Kazakhstan are going to start this history of this company from here, from United Arab Emirates. Именно вы сегодня, здесь присутствующие, начнете ту божественную свою эпоху, свою собственную, каждый из вас, историю. Многие сюда придут с целью потусоваться, другие получить признание, третьи путешествовать. Но самое главное, что именно здесь вы получите новую профессию, именно профессию дистрибьютора. Это очень прекрасная профессия, где ты должен быть искренним, честным, порядочным. Many of you, maybe the goal of your visit here is just to hang out, maybe to travel, but many of you are going to get a very important and honest professional distributors. С сегодняшнего дня мы зачеркнем те истории, которые нам не нравились в нашей жизни. И никто не должен обвинять друг друга, что где-то у кого-то какие-то недостатки, уберегся здесь. Лишь только потому, что бизнес этот святой, и мы будем именно здесь учиться. Здесь будет и тренинг, здесь будет обучение, но самое главное, здесь будет продукция, которая даст возможность вам долго-долго быть счастливыми и быть в гармонии. И я вас с этим прекрасно поздравляю. But the most important thing that you're going to be introduced to products that will help you to be happy and healthy, and I congratulate you with this. Многое надо сделать, чтобы счастье к тебе пришло. За ним не надо бегать, добиться надо. И если ты счастья добился, добиться другим помоги. Ведь ты в этот мир явился не ради своей судьбы. You have to do a lot for happiness to come to you, but if you become happy, you have to help others to become happy as well. В этой компании нам
придется поменять именно наше мышление. Уберем все традиционное мышление, которое было именно навязано нам именно традиционным бизнесом. Именно здесь присутствующие Айдин Симбай, Гульнара Шабанова и мы все остальные, все мы пришли с традиционного бизнеса, где не было ни личностного развития, где не было духовного роста, где просто была конкуренция и постоянная борьба за существование рынка собственного. Здесь не будет борьбы. Здесь будет сплоченная команда, которая будет помогать друг другу, давать возможность расти. И не важно, в какой стране ты живешь, мы все будем вместе строить этот прекрасный natural gift. Thank you very much, Mr. Volunteer. Thank you very much for your speech. Ladies and gentlemen, again I would like to introduce you and to welcome to Director of Platform, Я хотела бы пригласить на сцену директора платформы Елена. Она платформа директора Елена Хасанова Корпмас. Would like to share with you please welcome. Добро пожаловать. Во-первых, всем ассаламу алейкум. Всем добрый вечер. Рада вас всех увидеть здесь. Рада вас всех приветствовать. I'm very happy to see you all here. Наших лидеров, наших партнеров, наших гостей, наших друзей. Если помните, Our leaders, our partners, our friends, if you remember, прошлую нашу встречу мы говорили, что наша страна чуть-чуть будет разрастаться, и нас будет все больше и больше. last meeting we were talking about our company growing. Представьте себе, вы перелетели через моря, And you came приехали в Дубай, только из Казахстана. flew over Switzerland mountains. Это значит, что наша компания вносит что-то хорошее. That means that our company gives something good to people. И все мы собрались, чтобы сделать что-то хорошее. We gathered here to do something good. Кто-то, кому мы хотим сделать что-то хорошее. Все у нас есть дети. We all have someone that we want to give something to. Все у нас есть родители, которые Parents. хотим дать хорошую старость. We would like to support them in their elderly years and give education to our kids. Да, как говорит наш президент, As our president наша said, компания это для людей. our company is for people. Продукт это не что без людей, Our product is doing nothing without people, and our ideas are nothing without people. And money is nothing without people. I'm really happy to see you all here. You supported our idea. That you help other people and that you are for healthy lifestyle and support healthy lifestyle. I love you all and respect you all. Really happy to see you all here. Thank you very much, Thomas. Again, I would love the pleasure, the big pleasure. I would love again the big pleasure. С вашим удовольствием еще раз я хотела Okay. I would love to welcome again to the presidents of the
the MGH company Я хотела пригласить на сцену президента компании «Зика» to give a special speech about the whole project, about this company and the project in general. Welcome her in, back to you again. для того, чтобы он рассказал о этой компании. Құрметті қонақтар, келесі сөз доктор президентіміз, осы қоғамның президентіміз ол көптеген сұрақтарға жауап берді. Бұл не туралы болды, қайдан келді, өнімді бізге беретін әсері туралы. Еще раз здравствуйте, еще раз огромная благодарность за то, что вы все здесь, за то, что вы все вместе и за то, что вы были самое-самое лучшее в нашей жизни. Это прекрасная площадь для наших детей. Hello again and welcome again, and thank you very much for coming to the very important moment of our company. Вы знаете, как наша компания называется Nature Gift. Что она означает? В переводе означает дар природы. Да, все прекрасное, что у нас есть в нашей жизни, и даже мы сами, это прекраснейший дар природы, созданный Всевышним. Nature, everything what you see around us is a gift of nature, and even ourselves is the highest form of nature's gift. Поэтому наша жизнь, самая основа того, из чего мы состоим, это быть ближе к гармонии к самому себе вместе с природой. Тогда все у нас будет хорошо. И основное наше направление – это дать людям все самое лучшее и самое натуральное, то, что принесет именно это, то, что надо, а не то, что может вызвать в нас, как говорится, разные побочные эффекты. И наша компания Nature Gift Holding объединяет в себе все самое лучшее, все самое натуральное в самой прекрасной стране и с огромными возможностями. The goal of our company is to be as close to nature as possible, and our products are going to help us to have healthy lifestyle, and we are really happy to start this in this unique country with great opportunities. Я очень глубоко верю, что сегодня здесь собрались все самые-самые лучшие люди на свете, которые будут в дальнейшем строить таких же лучших людей, лидеров, орлов, которые будут летать очень высоко и давать людям самые-самые лучшие возможности, это знания. I really believe that people who came here today are the best people, and they're going to be training the best people of the world, eagles. They're going to be flying very high and giving other people knowledge. Same герб этой страны. Орлы. Вы не будете против? У нас будет немножко перевод еще на казахстанский, потому что у нас есть очень дорогие гости, которым необходимо перевести, чтобы мы все остались в понимании. I hope you understand. We have to translate in Kazakh language because our dear guests are from Kazakhstan and we would like them to understand. Құрметті қонақтар, бұл жерде жаңа айтып кеттік қой, сіздер болашақта үлкен белестерден көрінетіндей үлкен бүркіт болуларыңызды армандаймын. Одан сайын Қазақстанның мәртебесін көтеру керек дейді біздің қымбатты директорымыз, қымбатты президентіміз доктор Гүлнар Сұлтанашевна. И самая основа нашего проекта, Nature Gift Holding, почему мы еще здесь собрались, это то, что мы, объединившись вместе, несем информацию, а также открываем окно в новый мир. В этой стране мы нашли очень много нового, что мы можем объединить с разных стран. Мы очень рады. Одной из самых великих стран тоже, можно сказать, Казахстан, который начал эту программу, нести этот проект в свет, в жизнь. И я очень благодарна всем присутствующим
который верит также глубоко и нашему дорогому Айдану Симбаеву, моему брату, который оказался всегда в трудную минуту, и который с самых первых дней начала становления этого проекта всегда был рядом с нами и верит до конца. Any country with great opportunities. I'm really hoping that it's going to go forward. I'm really grateful to all of you who came here, and especially to my brother who supported me from the very start of this project, and I hope he's going to be supporting me continuously on. Қымбатты қонақтар, сіздерге үлкен алғысымды білдіргім келеді, және де қиын қыстау кезінде өзінің демеуімен, өзінің қолқанатымен қолтықтасып жұмыс істеген Айгүл Құдайбергенұлы Симбаеваға үлкен алғысымды, ерекше алғысымды айтқым келеді. Я знаю одну очень большую, как говорится, силу, которая объединила нас всех, это душевная вера, душевная чистота, и все люди, собравшиеся здесь, будут также идти дальше. И я знаю, что это страна, которая дала мне такую надежду и веру в самые даже мои трудные моменты потерь, точно так же ощущения, которые вы получите здесь, вы будете также передавать их себя на родине. This country gave me belief and hope in my very difficult moments, and I hope that I will be able to convey this message of continue believing and hope, and we can also give this message in your model. И нашей компании, вы знаете, фундаментом компании является забота о здоровье человечества. И для этого мы создали нашу первую линию продукции профилактики здоровья и сохранения в семье гармонии и хороших интимных отношений. As you know, our company's products are healthy products for healthy and balanced lifestyle. And I would like to introduce the line of our products, which is a prophylactic line for keeping good relationship and family. И основой нашего образования продукции является изучение трудов, вы знаете, самых знаменитого в мире Авиценны, это Ибн-Сина. И мы знаем, что ключ к всему ответу нашего здоровья мы всегда можем найти в Коране. We know that the key to our health we can find in the Quran. И благодаря нашему ощущению и пониманию того, что только лишь чистейшее чувство и вера того, что мы можем найти, все создано нашим Всевышним, мы должны нести точно так же и дальше. Только таким направлением мы сможем обезопасить наших детей в будущем от каких-либо заболеваний. As we understand that everything holy in us is created by God, and only this understanding will allow us to protect our kids from any danger. И поэтому мы используем во всей нашей продукции, которая у нас есть и будет, только лишь натуральную линию ингредиентов, которые присутствуют в нашем с вами организме. И только лишь в этом направлении будут создаваться именно все будущие продукции, которые будут заботиться не только о вашем здоровье, но также о вашей красоте, как внутренней, так и наружной. А также дальнейшее развитие нашей компании будет приносить дополнительно в наш проект, который мы уже вносим, новые виды направлений, которые объединяют компанию, этот проект. Это делиться тем, что мы имеем. Our life products contain only natural ingredients, and by using these products, you will help to keep your inner beauty and on your outer beauty. You will be able to be healthy and beautiful. And we would like all our future products are going to be also making out of natural ingredients. И поэтому мы должны сохранить то,
то, что нам дал Всевышний. И эта страна этому меня и научила. Я вижу, что люди так же, как и в древности, верят в то, что мы получим и описывается только лишь благодаря тому, что мы сохраняем. И это одна из основ нашей компании, а также другая основа нашей компании – объединить людей высококачественной продукции, которую мы нашли в этой прекрасной стране, международный уголок, где можно найти все, что еще угодно. We have to preserve what God gave us, and this is the basic philosophy of our company. And I would like to exercise this philosophy in this unique country that has a lot of things. В этой стране мы нашли новые возможности, так как у нас люди имеют как внутреннюю жизнь, так и наружную. Мы хотим создать комфорт, удобство людей, приобрести все, что необходимо под нашу ответственность. Для этого мы создали платформу. We created a platform for easy distribution of our products. Потому что эта страна, именно Арабские Эмираты, имеет одну очень большую изюминку. Это страна, где съезжаются самые лучшие производители мира, и вы сможете получить все, что вам нужно для хорошего, можно сказать, увидеть королевской жизни. This country is very unique because it has one specific quality that manufacturers all over the world are keen